Привет, друг. Пришли на праздник Ивана Купалы. Начало в 3, время 35 минут 4. Тишина. Даша начала процесс сплетения венка. О, казак. Ой-ой-ой-ой. Давай. Ну ты можешь мне помочь убрать телефон хотя бы на 2 секунды? Я выванит! Ты всегда занят. Выванит. Че, Дашка, тебя на телефон променял? Это же Эдж. Не забывай. Как ты меня на камеру. Как бы сказать, все же в мире взаимосвязано. Ты променял людей на телефон, тебя люди променяли на камеру. Все мы меняем друг друга на гаджеты, да? Откуда вообще умеешь плести-то, блядь? А у женщин в крови. Питалась молоком матери. Можно аж подать. На тебе. На это тебе! Спасибо. Интернета нет. Че, Даш, поди маленький сплела? Нормально? Он искал этот венок. Да. Он замуж выйдет. Так надо заходить в воду, Даша. Точно? Конечно. Я, правда, не знаю, но думаю, что да. По пояс надо заходить, да. Головой. По народным поверьям надо по пояс заходить. В смысле, желание надо загадывать, да? Я не знаю там что-то. Мужика надо загадывать. Побогаче загадай сразу. Уи. Лови за ним теперь. Ой-ой-ой, что тут вообще происходит? Тут очередь на вход! Давайте вперед, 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 вперед! Подписывайтесь на наш канал, смотрите видео, выбирайте и делайте вещи, которые вам по душе, и наполняйте свою жизнь краской.